Нельсон Мандела, известный политический и государственный деятель, говорил, что образование – это самое мощное оружие, с помощью которого можно изменить мир. Быть может, цель это слишком амбициозна, но разве не с амбиций начинается учение? В первый день обучения студентов-первокурсников Абхазского государственного университета возможность изменить мир посредством образования верится довольно-таки легко. Мне нравится эта профессия, все, что с ней связано. Себя вижу в этом, хочу работать в банке. Это был долгожданный день, если честно, и я очень счастлива, очень много разных знакомств, много разных людей, новых друзей, и я очень рада знакомству с ними. Думаю, что это будет хорошая студенческая жизнь, которая будет насыщена различными опытом различным и также путешествиями. В дальнейшем, после окончания факультета, хочу также работать для того, чтобы помогать развитию своей страны, родине, для того, чтобы моя страна была известна за пределами других стран, также проводить различные конференции, знакомиться с другими дипломатами, путешествовать и развиваться. Волнение, стеснительность и легкое чувство страха – все это естественно для первого дня в стенах родного Альма-Матер. Мы ознакомились с атмосферой нашего университета, познакомились с курсом. Думаю, что у нас все пройдет отлично. Мы начнем нашу учебу с прекрасных показателей, так и продолжим, и в будущем станем профессионалами в нашей деятельности. Кафедра журналистики Абхазского государственного университета может похвастаться не только выдающимися выпускниками, но и интереснейшей программой обучения, подобной которой найти сложно. В этом году 13 студентов поступило на первый курс. Часть студентов поступила по результатам Олимпиады «Путь к вершинам», и часть студентов поступили, сдав вступительные экзамены. Система проведения занятий и методика мы на кафедре выработали свою. Выработанный на кафедре подход к образованию соответствует не только традициям университетского фундаментального образования, но и одновременно отвечает на современные запросы медиаотрасли и журналистики. В этом году мы изменили подходы к практике, мы проводим ее, используя новые современные технологии. Первый курс наших студентов прошел практику, и на этой практике они завершили практику и сделали газету, виртуальную газету. Там они, кстати, учились и верстать, и набирать. Многие из поступивших в этом году студентов – победители Олимпиады «Путь к вершинам-2022», проведенной университетом в мае. Больше 120 человек зачислены в АГУ по итогам Олимпиады, основными целями которой является развитие творческих способностей и интереса к научной деятельности у молодежи, популяризация научных знаний и создание условий для интеллектуального развития и поддержки одаренных школьников. В этом году прием в Абхазский государственный университет осуществлялся по 32 направлениям подготовки на 42 образовательные программы. В целом в АГУ на первый курс поступили 565 человек. И самые популярные, как говорится, направления подготовки – это исторический факультет, специальность международные отношения, экономика, прикладная математика и информатика и графический дизайн. С каждым годом все больше талантливых абитуриентов привлекает отделение искусств университета. В этом году впервые в современной истории Абхазии открылась специальная скульптура, по которой уже проходит обучение 5 человек. 37 человек в этом году мы приняли. Конечно, есть несколько направлений у нас. Это графический дизайн, дизайн костюма, изобразительное искусство, это с педагогическим уклоном. И живопись. Живопись в этом году мы не принимали. Мы открыли новое направление, это скульптура. Профессиональная подготовка скульпторов, будущих скульпторов. Это впервые в условиях Абхазии. Студенты, поступившие на специальность скульптура, выпускники Сухумского художественного училища. В Абхазском государственном университете их ждет интереснейшая академическая программа. Как и во всех высших учебных заведениях, по скульптуре также будут проходить профессионально рисунок, композиция, скульптура, лепка, потом уже дальше и монументальное искусство и так далее. Тогда целый набор там. И кроме этого все остальные предметы гуманитарного характера.
Говорят, университетские годы самые яркие и запоминающиеся в жизни. Пора студенчества наполнена не только сессиями, зачетами и конспектами, но и обретением друзей, мечтами о будущем, формированием жизненных целей и, конечно же, познанием, главным двигателем развития общества. Рада Чачава, Алексей Гухава, Абхазское телевидение.